Ну, то есть спорт, здоровый образ жизни. А что еще, допустим, там, может, мышление, у, обучение? Или ты всегда учился, всегда стремился, а с этим не было? Ну, э -э вот что хорошо было, что я всегда много читал, mm -hmm. и у меня там всегда было много книг дома. И бабушка мне там всегда э -э там новые книги mm -hmm. покупала. Mm -hmm. То есть в культуре было вот это чтение, поэтому я всегда mm -hmm. учился там и в университете, когда я учился, тоже сам все книги покупал. То есть с этим было все нормально, жду. Слабое место у меня было, что я не занимался спортом и считал, что ну, такой дурацкий стереотип был, что мужик должен выпить много водки и не упасть, и выглядеть э, хорошо и круто, и чем круче мужик, тем больше он может водки выпить и оставаться на ногах. Да, да, это считалось. Но это вот особенно, не знаю. Такая глупость была. В основном это вот э мой регион, это у меня, вот, я с Донецка, тоже у нас это был такой, если человек может литр сам или пол литра да. выпить, это вообще красавчик. Да. Это он приходит и все знают, что он может бахнуть литр. А если он с горла, еще умеет Но купить, он вообще... Но благодаря моему отцу, опять же, возвращаюсь, он всегда говорил о вреде и рассказывал мне, и я понимал, что это не круто, это не, так не работает. И потом, по истечении времени я это понял когда увидел этих людей через 5-7 да, лет чем они, они как сидели на трубах за школой так они и через 10 лет там же сидели то есть, только чуть-чуть хуже выглядели уже да поэтому вот алкоголь наркотики сразу нет больше надо развиваться заниматься то, -то же самое я сам себе рекомендую время уже не вернешь пытаться его наверстать больше трех завтраков не съешь поэтому вот пока вы молоды и тратьте время на полезные вещи потому что в жизни вам потом это очень сильно пригодится